Держи, браток. Это чё? В смысле? В смысле, блядь, в смысле? Зажигалка. Нахера мне розовая зажигалка? Ты просил зажигалку. Да ты посмотри, да. Она что, для шлюх сделана или что? Да в смысле? Коромысли! Ты что хочешь? Ты хочешь со мной подраться или что? Да что я сделал? Слышишь, все, я сюда вернусь и надеру тебе жопу. Да за что? Ты считаешь меня сучкой, да? Похож ли я на сучку, а? Я не говорю... Из-за цвета? Я похож на сучку, а? Похож ли я на грязную давалку, а? Какое право ты имеешь давать мне розовую зажигалку? Давай я просто дам тебе другую. Ничего мне от тебя уже не надо, понял? Может мне сюда ногу засунуть? Держи зажигалку. Да ну тебя в сраку, ты уже попал, ты это понял? Возьмите свой доллар обратно. Забери его себе и скажи, зачем ты дал мне розовую зажигалку? Чё ты такой злой? Он еще спрашивает, что я злой. Я тебе жопу надеру. Раскрою сраку. Да почему? Я же спрашиваю. Чувак, тебе очень повезло, что ты за стеклом, да? А что? Я буду ждать конца твоей смены и жопу тебя разорву. Вот это я тебя отхерачу. Че ты так завелся из-за зажигалки? Дал мне зажигалку, потому что я для тебя похож на сучку, да? Да ты ведешь себя как гей. Посмотри, что ты говоришь. Ты же сказал, чтоб я пососал твою жопу. Фу, блин. Что за гейские шутки? Это гейское дерьмо, чел. Все, вот это я тебя сейчас разнесу. Вот это я тебя уничтожу. Засунь сюда свою рожу, я ее раскрою. И все из-за этого. Все из-за розовой зажигалки, да? Кто за тебя заступится? Не волнуйся, чел. Мне вообще по херу. Можешь взять всех, кого захочешь, да? Приводи всех своих дружков. Я вас всех трахну. Хорошо, я понял. Но вопрос мы так и не решили. Ты хочешь забрать свой доллар или дать тебе другую зажигалку? Что ты хочешь? Ты должен выйти и ответить за свои действия, за то, что ты сделал. И что будем делать? Эй, бро, успокойся. Возьми свой доллар. Я ему сорокатан надену. Ну что ты теперь будешь делать? Давай сюда это дерьмо. Чувак, ты слишком завелся.